А теперь, друзья, давайте посмотрим на стальной немецкий дымоход Permeter. Вот очень классный. Почему классный, сейчас мы вместе с вами посмотрим. Во-первых, наполнитель. Это материал на каолиновой основе. Это запатентованная технология немцами. Называется материал Superwool Plus. Во-вторых, все элементы труб идут, кроме первой стартовой, в сэндвиче. И у всех имеется сразу хомут, который на болте. Очень качественно, круто сделан. Он фиксирует просто очень надежно элемент дымохода. Помимо всего этого, если мы посмотрим на все соединение, то есть у нас здесь пример вертикальной сборки дымохода, конус с зонтиком, элемент трубы полметровый и шибер. Да, это основные элементы, которые здесь есть. Посмотрите, как выполнен качественно шибер. Во-первых, он задвижной, и все детали очень круто выполнены. Сама задвижная часть — это нержавейка.